Здравствуйте, дорогие подписчики и гости моего канала. Спасибо вам большое за комментарии, лайки и подписку. Сегодня я хочу рассказать вам еще немножечко о своей швейной машинке Janome 415. На моем канале вы найдете видео о том, как легко выбрать и сравнить швейную технику, обзор самой машинки, основные и декоративные техники. Все ссылочки на видео я оставлю в описании. Почему я решила выбрать именно данную модель? Купила я ее в 2020 году в августе. Выбирала очень долго и тщательно, много смотрела роликов в YouTube, читала отзывы и нашла в YouTube видео Галины Балановской, ссылку на ее канал я оставлю в описании, где она поделилась информацией, какую лучше приобрести швейную машинку новичку. Модель была Janome MyXL W23U. Я очень загорелась приобрести себе именно данную машинку, но, к сожалению, не нашла. И начала искать аналогичную модель по схожим характеристикам. В итоге я приобрела Janome 415. Каждый раз после шитья и машинку чистила, прятала в чехол. Первый раз я провела профилактику спустя 2 месяца после покупки, почистила, смазала. И вот, спустя пару месяцев машинка начала противно скрипеть. Мой совет: не надо сразу бежать к мастеру платить деньги, а для начала попробуйте машинку дома почистить и смазать. Смотрите, что у меня в итоге получилось. Выключите питание машины и выньте вилку из розетки. Поднимите иглу в верхнее положение и откройте челночную пластину. Поднимите язычок шпульного колпачка и выньте его из машины. Откройте держатели челночного механизма и достаньте, удерживая кольцо. Вытащите стержень. Щеточкой и мягкой салфеткой очистите челночный механизм. Смазывайте швейную машину по крайней мере 1 раз в год. Используйте масло только для швейных машин хорошего качества.